Вот у тебя хорошие соседи? Вот и у меня хорошие. Уже 2 года каждое утро ремонт делают. Лучше бы на кларнете играли. Или трубе. Хотя бы весело было. Как теперь не веселиться, не грустить от разных бед? В нашем доме поселился замечательный сосед. Мы соседи, мы не знали и не верили себе, что у нас сосед играет на кларнете и трубе. Пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-парам-парам. Пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-па-ла-ла-ла-ла. Пам-пам. Пам-парам-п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 ам
доверяю я соседу своему. Рано утром на работу он меня разбудит в срок. У него свои заботы, начинается урок. Пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-пам-пам. Пам-пам. Па-парам-пам-пам. На работе день проходит, возвращаюсь ровно в пять. Слышу, во дворе выводит он мелодии опять. Целый день пенсионеров развлекается толпа. Спорят, что теперь играет, но в кларнет или труба.